При воспроизведении следующих фраз обращайте внимание на качество передачи шипящих и свистящих звуков, а также на разборчивость и отсутствие искажений в речи, произносимой при нормальной, повышенной громкости, шепотом и скороговоркой. Четкость и разборчивость речи зависит от качества работы звуковоспроизводящего устройства и акустических свойств зрительного зала. При удовлетворительных акустических свойствах помещения вы должны понимать меня одинаково хорошо, где бы вы ни находились в зрительном зале, независимо от того, что я говорю сейчас быстро, без особых ударений на отдельных слогах. Воспроизведение же фраз, произносимых громко и шепотом, позволяет судить о наличии искажения, оценить динамический диапазон звукопередачи. Внимание! Я говорю тихо, шепотом. Достаточно ли разборчива моя речь? Внимание! Я говорю громко. Тихо! Прослушайте запись музыкальных фрагментов и оцените общее качество звуковоспроизведения.